Всем привет! Меня зовут Алена, и я надеюсь, вы помните, что совсем недавно, это в прошлом видео, мы делали с вами вот этого единорога. И по многочисленным просьбам я делаю именно эти цветы, именно в этом цвете. Поэтому давайте приступать. Вот они, мои цветочки, которые я делала для единорога. Можно их делать, конечно, в любой цветовой гамме, но, знаете, когда я подбирала цвет, я не думала, что это цветовое сочетание будет настолько красивым. Я же вам покажу, как делать просто цветочек, чашелистик. Можете сделать совершенно по-разному и по-любому. И кто как умеет. Буду использовать белую бумагу номером 600, светло-персиковый 548 и персиковый 601. Ну и цвет нефрит, он очень похож на оливковый, это 565. Также для своего цветочка я использовала все лепестки одинакового размера. Это 3 на 3,5 см. Складываю свой квадратик на две части и скругляю края. Делаю свои любимые, так сказать, почти круглые лепестки. И растягиваю посередине. И так я буду делать со всеми лепестками. Теперь давайте начнем с самой середины. Для серединки использую кусочек гофрированной бумаги 3,5 на 12 см. Он может отличаться, может быть шире, уже, длиннее, короче. Это не столь важно. Главное, чтобы закрыть ваш шарик. Сам же шарик я делаю диаметром 2,5 см и приклеиваю на проволоку. Проволоку используйте любую. Можете использовать даже деревянные шпажки, смотря для чего в дальнейшем вы будете использовать свои цветы. После чего обкручиваю бумагой и снизу все хорошо закрепляем. В работе использую только термоклей. Как я уже говорила и буду говорить, пока кроме этого клея ничего другого более удобного не придумали. Ну и начинаем приклеивать наши лепестки. На каждый слой, точнее на каждый цвет нам понадобится по 10 лепестков одного размера. Начинаем с первого. Знаете, самое важное, когда вы делаете цветочек, это по максимуму закрыть серединку. Поэтому первые 10 лепестков я закрываю таким способом серединку, чтобы ее не было видно. Да, сверху немножечко останется, но тем самым, когда у нас внутри видна именно вот эта закрученная середина, не совсем реалистичным выглядит цветочек. Поэтому начинаем приклеивать постепенно на расстоянии где-то 1-1,5 см лепестки друг от друга. И первых 10 лепестков я не считаю никакими рядами, приклеиваю один за другим. И что самое важное, постепенно, после того, как мы приклеивали самый-самый первый ряд своих лепестков, мы начинаем прикладывать лепесток и зажимать клей именно снизу. Не трогайте сверху свою форму лепестка, пускай она ложится как ложится. Тем самым, когда вы снизу зажимаете место клея, лепесток немножко отходит и цветочек становится более пышным. Потому что часто я замечаю, что многие наносят слишком много клея со всех сторон, чтобы хорошо приклеить лепесток и ничего не отвалилось. Оно не отвалится, но ваш цветочек будет очень сильно, можно сказать, даже прямым и необъемным. Поэтому прижимайте лепесток именно снизу. Да, свои видео я ускорять не буду, так как на моем канале очень много новых подписчиков и постоянно задается вопрос, как это сделать. Поэтому, если кому-то неудобно смотреть
в обычном варианте, вы можете ускорить. Но для тех, кто делает это впервые, я думаю, будет более полезным посмотреть это не в убыстренной съемке, чтобы было более точно видно, как приклеивать каждый лепесток. Первые 10 лепестков я приклеила и приклеила их на одном уровне, чтобы не торчали лепестки один вверх, второй вниз. Берем следующие лепестки, делаем один ряд из 10 лепестков. Если вы делаете такую розу одного цвета, то вам понадобится всего лишь 30 лепестков. И вот можете обратить внимание, здесь очень сильно видно на этих лепестках. Наношу клей, наношу только снизу лепестка, и именно снизу прижимая. Лепесток сам сверху отходит, и цветочек становится пышным. Часто задают вопрос, в чем секрет. Так вот, мой секрет в том, что я зажимаю лепесток, точнее приклеиваю его только снизу. И, кстати, в последнее время клей наношу только посередине. По бокам приблизительно на сантиметр я клей не наношу. И вот таким нехитрым способом вторым рядом мы приклеиваем все 10 лепестков. И тоже смотрите по своему цветочку. Бывает такое, что вам может не хватить одного или двух лепестков, или же наоборот будет их намного больше. Поэтому не обязательно их приклеивать, а отложите их в сторону. Ну и третий, точно такого же размера лепестки, точно такой же формы, и точно так же мы их приклеиваем. И тоже 10 лепестков. Кстати, в этом цветочке вы можете приклеивать все лепестки на одном уровне, или же постепенно сходить все ниже и ниже. В моем цветочке получается как когда. Вот я смотрю, как мне нравится форма моего цветочка, таким образом я его и приклеиваю. Ну и вот, моя роза готова. Мне очень нравится этот результат, нравится сочетание цвета, и мне кажется, с лепестками одного размера очень удобно работать. Но в дальнейшей работе вы уже смотрите, нужен вам чашелистик или нет. Я его уже делать не буду, потому что в каждом своем видео, где есть цветы, везде я делаю чашелистики, поэтому вы можете посмотреть в моих других видео, как приблизительно хотя бы его сделать. Делается оно все аналогично. Ну а если вам понравился мой вариант цветочков, понравилась цветовая гамма, обязательно ставьте лайк. Не забывайте подписаться на мой канал, если вы не подписаны, ну и нажать на колокольчик, иначе будете пропускать мои следующие видео. До новых встреч, пока-пока!